Карьер пойдем? А, пойдем. Побежал, все нахуй. Угу.
Здесь лежал? Вон, вот там лежал. О, ну у тебя покрупнее, у меня чуть поменьше. Он раз такой... Я стройки. Вот это 37 грамм, который заряжал. Ну опять? Да, есть. А на, пойти посмотреть его. Пятерочка. Гля, как плотно лежит. Тунгус, фу. Бля, ну у тебя хорошенький. У меня меньше. Да, у меня меньше, правда. Молодец. Ну вот, ребят, все. Норму мы выполнили. С Максимкой по зайчику взяли. Теперь идем домой. Так что ставим лайк под роликом. Подписываемся. Будут еще выпуски. Так что всем пока. И всем удачной охоты.